지난해 11월 싱가포르에서 뵌후 다시 이렇게 뵙게 돼서 아주 반갑습니다. 대통령님과 다섯 번째 만남인데 만나는 횟수만큼한러 관계가 발전하고 있어서 기쁘게 생각합니다. 지난달 발생한 한가리 유람선 침몰 사건 때, 사고 때 대통령께서 따뜻한 유로의 메시지를 보내주셔서 감사합니다. 지난 5월 말 바딘 카바예프 주한 러시아 대사관 총영사의 사망에 애도를 표합니다. 양국 간 교류 협력이 다방면에서 꾸준히 증가하고 있습니다. 4월 파트루세프 서기가 방문한데 이어 지난달 문희상 국회의장과 또 이번 달 강경화 외교장관이 러시아를 방문하는 등 양국 간 고위급 교류가 활발히 진행되고 있습니다. 양국 교역량도 지난해 248억 불로 전년도 대비 31% 증가했고 Развитие доброследских отношений между Россией и Республикой Корея, которую мы считаем одним из ключевых партнеров Азии, идет идет должным образом. Наши отношения развиваются. В следующем году исполняется 30 лет со дня установления дипломатических отношений между нашими странами. Растет товарооборот. В прошлом году он прибавил 29%, а за первые месяцы этого года еще плюс 39%. В России работает 150 южнокорейских компаний. Объем инвестиций составляет на сегодняшний день 2,7 миллиарда долларов. Уважаемый господин президент, мы можем обсудить и эти вопросы, и Безусловно, те, которые представляют взаимные интересы, имею в виду ситуацию в целом в регионе и на Корейском полуострове. Тем более, как вы знаете, не так давно встречался с лидером Корейской Народно-Демократической Республики. Хотел бы с вами поделиться и своими впечатлениями от этой встречи, поговорить о ситуации в целом. 비핵화에 대한 상응조치가 필요함을 강조했다고 전했습니다.